Короче, всем привет, мои дорогие друзья, я брат по званию, и сегодня я буду играть в метель. Вот я такой листаю, YouTube листаю, захожу на свой канал, как всегда, такой проверяю, там набралось ли 2 лайка или сколько там я просил, вроде 2 лайка, да. Но меня так вдохновил этот 1 лайк, который там был. Так что давайте следующее, мы записываем сейчас эту штуку, так сказать. Все, давайте, все принимаем. Он у нас классический. Так, назад, все. Начать игру за Алана. Сегодня работа немного затянулась. Мы в прошлый раз за него не дошли. Нас сосед выбесил. Думал, как бы поскорее вернуться домой. Круто. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Ну, не хотелось, и чё? Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Ну, показалось. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Думать это не твое, Алан. По лесу и смотрит. Думать это наше. Мы же там думаем, когда игру В проходим. такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Так ты шел. Страх сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, Понял. кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Пердапук, короче. Давайте уже все начинать. Тут у нас, помним, отмычечка. Стоять. Надо нам сделать побольше чувствительность. А то она у нас вообще. Давай, делайся. Продолжить все. Вроде нормально. Давай. Бери. Возьмем отмычку и вот так. Сейчас давайте еще немножко пониже сделаем чувствительность. Что-то то слишком много, то слишком мало. Нужно выбираться отсюда. Красавчик, подумал, красавельский. Просто офигеть, ты умеешь думать, красавчик. Давайте вот так вот сделаем. А мы ее можем брать, да? Да, мы ее еще обратно брать можем. Давайте тогда не будем сейчас отбирать. У нас может сосед. Так, тут у нас молоток. Я хотела сказать молоко. Было бы прикольно. Так. Сразу мы помним. Вот так вот делаем. Опа. У нас все ок. Так что, идем. И надо закрыть. Обязательно все. Мы закрыли. Давай уже быстрее. Ну ты что, дядь? Дядь. Ой. Дядь. Давай быстрее. Чё? Так долго. Давай, заходи. Все, красавчик. Так, погоди-ка. И пошел-ка ты в жопу. Понял? Что-то здесь не так. Да-да, конечно. Это у тебя в голове что-то не так. Меня, красавца такого, запирать в клетку. Да еще и под электричеством тут. Охренеть. Ты знаешь, сколько там за мной девочек бегает? Женщин бегает, понял? Ты, видимо, захотел мной стать. Но не получится у тебя ни хрена. Так, что у нас тут? 5? У нас код поменялся? Да ну. Он меняется. Нифига. 5, 1, 0, 7. Такая же история. Это север, запад, восток, юг. Да, такая же история. 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0, 7. 5, 5. У нас ведь нету этого. 5107, если что, запомнили все. Давай. Все, закрываем. Изолентой вот так вот делаем. Так, и все, включаем. Все. Давайте. Хопа. 5, 1, 0, 7.
Так, я сейчас пропущу. Короче, я все сделал. Давайте сначала откроем дверь. Ну и все, вот так вот. Нам надо ее открыть. Все, погнали. Так, во-первых, что у нас тут вообще есть? Так, кстати, с Новым годом. Ну, уже лето. Да, блин, почти конец лета. Жаль. Так, идем вот сюда вот. Ага, ну ладно. Тут нам нужен болторез. Болторез у нас нифига нет там. Тьфу. Да пофиг. Давайте сейчас вот так вот. Что у нас тут есть? Да ну, ничего. А что делать? Типа кого? Ну тут у нас от этого. У нас еще нету лома, чтобы убрать. А типа что делать? Какого фига? Давайте сейчас быстренько хопа. Черт. И берем отверточку. Давайте сейчас быстро закроем дверь. А то я тогда тупил. Дверь закрыть. Все. Выключаем. У нас все закрыто, выключено, да? Да, все, давайте. Закрываем. Ну все. Типа он к нам не должен придраться. А? Так, Что за текст? погоди-ка. А, это паутина, прикол. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, но я кое-что тебя тут спер из ящичков. Так что вот. Такие дела. Ага, нам надо сейчас дверь открыть. Давайте открутим там винтики. У нас где винтики? Вот тут. А тут у нас... Опа, болторез. Ну, задвинуть, ладно, пофиг, не можем. Вот так вот делаем. И... как открыть? Что не открываю? А, все. Лом. И нам вот так вот. Это мы все сливаем. И у нас тут рукоятка. Да уж, хорошо. Нам надо, правда, это... Вот, гаечный ключ. Давайте открутим. Алло. Все. Обратно закрутить мы не можем. Ну, это было и так. Да. Короче, делаем вот так. И, кстати, надо закрыть. Убираем. А нам надо теперь кирку сделать. Давайте обратно. Ну, это уже так будет. Ну, все равно дверь закроем. Так, ой, господи, моя собака тут. Я сейчас... Давай, Тоська, выходи. У меня просто тут собака лежала. Так что... Думаю, ну, поспит еще до конца серии. Эк. Все, давайте. Нам надо, получается, вот так вот взять. И вот так вот. Берем и так делаем. Все, давайте. Что нам делать? Стоп, что? Да ну. Кстати. Нам вот надо ведь еще эту штуку, чтобы его задержать. Это где тогда эта штука? Я не знаю, может я что-то пропустил? Все-таки. Как думаете? Я просто... Ну ладно, типа... Запор. Ну... Запор, блин. Ну вот эта штука-то, которую мы еще... Это... Заслонка, вот она как называется. Забыл уже, как она называется. Жесть. А где она? Я не понял. Что делать? Она же нам вроде нужна сильно. Достаточно. Давайте сейчас соберем кирку. И возьмем ее. Дальше. Делаем так. Вызываем лифт. Нет,
Нет. Да пофиг на него. Это кто? Макс или что это? Кто это? Это кто? Чё? Это Макс? Давай быстрее. Давай, согласен, быстрее. А! Что? Надо было заслонку. Давайте сейчас заново попробуем. Потому что время у нас есть. Господи, как? А, понятно. Короче, я все заново делаю. Отмычку берем. Просто спидран. Все, ага, вот так вот делаем. Так, 5107, да? 5107. Ага, сначала нам надо взять молоток. Он у нас тут вот. А вот где заслонка, я так и не понял. Это как-то вообще жесть. Жестко. Почему именно молотком разбивается? Нет, нет. Ну ладно. Так, у нас все закрыто, так что можем со спокойной душой это все делать. Ну, давайте сразу вот так вот уже пойдем. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да пофиг, не заметит. Ну блин, заслонка я не знаю где, потому что это как-то вообще жестко. Где заслонка? Как он еще через текстуру прошел, я не знаю. Жестко. Так, Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вру, пофиг. Видимо, показалось. Вот именно. Морозотный. Ой, господи! Ё-моё. Мне показалось, у меня процентов мало. Это не так. Так, давайте сразу берем. Хопа. Так. Так. 5107. 5107. 5107. Давайте сначала вот так вот сделаем. Хопа, включаем. Давайте. Ща. 5107. Все. Нет, нет. Пошел нафиг. Ну блин, а. Какого фига? Кстати, у нас тут что-то есть? Ага, вот эта вот штучка. Давайте тогда сейчас закроемся. Вроде у нас все ок. Все, давайте закрываться. Да, у нас вроде все ок. Я все выключил, все нормально, все закрыл. Да уж. А? Так, погоди-ка. Пошел нафиг. Что-то здесь не так. Повторяюсь, с головой у тебя не так. Видимо, показалось. Да, но я заслонку, по-твоему, где найду? Заслонку. Чего мне делать? Типа без заслонки вообще трудно. Ну ладно, давайте пропущу. Так, все, я сделал. Открыть. Все, погодите, я кое-что вспомнил. У нас тут вот возможно... ни хрена. Ну, значит, заслонки... Чё, где я ее возьму, я не знаю. Без понятия. Ну, где вот она может быть? Ее вообще нет. У меня что, игра забаглась? Или как? Потому что, ну, блин, нету заслонки. Так, что у нас тут в ящичках? Как обычно, ни хрена, нифига, и все. Ай, да ну, там что-то наверху я могу взять, не? Не, ладно. Блин, а. Типа, а что, шкафы нельзя передвинуть? Вот, блин. Ладно, давайте сразу делаем вот так. Твою же мать. Отвертку берем. Идем и вот так вот. Хопа. Ну, вроде все ок. Но я не понимаю, где я найду заслонку. Люди, алло. У меня что, игра сломана? Или как? Вот где я найду заслонку? Какого фига? А? Так, погоди-ка. Пошел нафиг. Что-то здесь не так.
Даже говорить не буду. Видимо, показалось. Вот именно. Так, все, давайте берем. Нам надо заслонку найти где-то. А я не знаю где. Хоп-хоп-хоп. Опа, ладно. Так, где мне найти заслонку-то? Чтобы вот так вот сюда вот поставить. Я без понятия, честно говоря. Давайте опять включим ТД. Двери. Ага. Хорошо. И нам надо отвертка открутить. Вот тут вот. Хоп-хоп-хоп. И хопа. Берем болторез. Вот так вот делаем. Берем лом. И вот так вот делаем. Так, все. Далее нам надо. Кстати, а где у нас рукоятка-то? От рукоятки. Стоять. Что делать теперь? Типа от рукоятки нет. Вот эта рукоятка. Или что, где она может быть? Так. Что-то намечается. А типа как ты можешь в карман или как ты положил кирку-то? Да ты ему киркой можешь кое-что... Ну, короче, побить его можешь киркой. Блин, где? Я не понял. Что за фигня? А, вот он, точно. А дальше? Как? Где у меня еще? Где? Я ж не знаю, где это. Какого фига? Какого мне... вообще, что мне делать теперь? Вот где я найду эту чертову заслонку? Что может быть еще? Давайте отодвинем. Давай, отодвигайся. Типа тут маловероятно. Ну, давайте сейчас по-быренькому разобьем. Сейчас пойдем быстренько. Так, у нас все закрыто. Делаем вот так. Двери закрыть. Хопа. И идем вот сюда. Все, вроде у нас все ок. Но я не понимаю, где мы можем найти эту чертову заслонку. Заслонки нигде нет. Где она может быть? Вот где? А я не знаю. Вот это да! Это у нас что? Что за щедрость? А? Это что ты сюда положил? Погоди. Это что? Там заслонка должна быть или что? Ой, господи. Что-то здесь не Да так. все ок. Видимо, показалось. Вот именно. Так, а что он сюда положил? Давайте посмотрим. Ага, что-то он сюда. А что, это все? Рычаг. Ничего другого взять не можешь? Ага, рычаг. Для чего? Да для чего вообще? Я заслонку-то еще не нашел. Так, двери. Открыть. Так, что у нас вообще? Вот я не понимаю, где эта заслонка? Тут, как всегда, вот этот челик. Жаль его, конечно. Тут она, да? Сначала нужно поднять лифт. Так мне заслонка для этого нужна. Ну. А как я заслонку? Где я ее найду? Что-то спрыгнуть ты не можешь, там, не знаю. Или еще что-то. У тебя болторез был. Лифт бы туда сбросил, да и за ним. Да блин, я не понимаю, где я эту заслонку найду? Какого фига? И вообще нету, что ли? Так, может, я серьезно что-то пропустил? Нет. Вот это вот что такое? Это нифига, это... Пофиг. Я что, цепь могу взять? Она сейчас заблестела, будто я ее взять могу. Жесть. Типа цепью туда. Не можешь перевязать цепью? Жесть, сколько? 20 минут уже идет видео, можно сказать. А я ни хрена не нашел. Да блин, что делать тогда? Я не понимаю.
Типа, мне надо найти эту долбаную заслонку. Я не знаю, где она. Ладно, я сейчас поищу и присоединюсь к вам. Короче, я, бродил и думал, что это тут за палочка? А она тут была, вот эта вот, около стены. Давайте сейчас тогда все, прохождение делать. Давайте, все, дверной засов вот сюда вот. Лифт включить. Давай, включить. А, нет, питание. Лифт включить. Фух, наконец-то. Так, у Макс, вот. Макс, бедный Макс. Давайте, нам надо сейчас прям это сделать. Давайте. Давай, быстрее. Давай, быстрее. Давай. Да, конечно. О, Господи, как у меня сердце бьется. Так у меня есть, вот он. Все, пошел нафиг. Ура! Есть! Слава богу. Да. Угу. Да, у меня нет просто. Напросто, понимаешь, дружочек. Понимаешь меня, дружочек, мой пирожочек. Сам будь проклят, гад. Мне уже страшно, у меня запись-то давай. Вдруг запись сейчас оборвется. Если что, сори, если запись оборвется, но знайте, я это все сделал. А что я могу? Вот так вот. Да ну, круто. Все. Есть. Ура. Вау. Есть. Я сделал. У нас тут Алан, Эмили, Юджин и Адель. Все, я сделал. Я официально прошел Алана. Если вы хотите, чтобы я продолжил проходить метель и прошел всех этих 3 оставшихся персонажей, то просто-напросто поставьте лайк. Ну и все. 1 лайк и продолжение будет. Так что всем пока. Ё-моё, пока.